Целую неделю я слышу стук каблучков по любой поверхности. Где бы я ни стоял, везде цокают, как будто меня преследует странный призрак на каблуках. Я думала сначала, что просто мимо проходят женщины, которых я не успеваю увидеть. Но когда услышал цокот у себя дома, решил все, свихнулся. Пошел к врачу, чтобы провериться, откуда я вдруг слышу везде стук каблуков. Но никакие анализы ничего не показали. Я был в норме, психическое здоровье тоже. Врач на меня так смотрел, подумал, наверное, что я притворяюсь. Раз уж мне больница ничем не смогла помочь, я точно бессилен. Да и, честно сказать, меня не так сильно этот звук раздражает, чтобы что-то делать. Игнорировать его выходило у меня довольно неплохо, пока обычный цокот не перешел на громкие, стучащие шаги. Было похоже, что девушка не только на каблуках, но и убегает от кого-то. Это стало меня пугать. Отчаявшись, я пошел к женщине, куда активно направляла меня мама, говоря каждый раз, что не женюсь, пока к ней не схожу. К гадалке, в общем. Эта женщина меня почему-то сразу оттолкнула своим видом, но раз пришел, надо попробовать. Я ей рассказал, что происходит со мной, она покачала головой и заговорила. От судьбы своей уходишь. Невеста твоя давно тебя ищет, но чем дальше от пути ты отклоняешься, тем быстрее бежать начинает. Догнать никак не может. Если не найдешь ее в ближайшую неделю, стук прекратится. Но так и будешь жить не своей жизнью и счастлив не будешь. Кого искать-то? Я подумал, что она пудрит мне мозги совсем, и не собирался в это верить. Девушку в красных туфлях. Больше не знаю ничего. Не вижу. Скрыто от глаза людского. Я вышла от гадалки в смешанных чувствах. С одной стороны, я не верила во всю эту чушь никогда. А с другой... Стук начался тогда, когда меня повысили, и громче стал, когда на командировку длительную согласился. А единственная девушка, от которой я мог этим убегать, Маша, из другого отдела. Она из рекламы вроде. Мы с ней раньше на одном этаже работали, обедать вместе ходили. С повышением совсем забыл про нее. Александр после похода к гадалке многое переосмыслил. Новая должность и командировка больше не казались такими привлекательными. Он стал все чаще захаживать на этаж ниже, чтобы пообедать с Машей. Через год они поженились и родили хорошенькую девочку. Стука каблуков больше не было.